Вот смотрите, здесь пластик, видите, мягенький, видите? А здесь пластик жесткий. То есть, когда конструировали эту панель, почему-то не обратили внимания на то, что она будет в ходу скрипеть, и то, что жесткие детали будут соприкасаться с мягкими, и все это будет скрипеть. Получается, эту машину не проектировали для того, чтобы она ездила, я не знаю. Дальше, панелька. Панелька сама по себе мягкая, видите? Здесь все приятно, все мягенько. Также здесь мы смотрим, это все переходит на двери. Смотрите, здесь кожа, массивная хорошая ручка. Да, здесь, смотрите, здесь тоже кожа, видите? Но скажите мне, почему здесь кожа, а здесь дубовый пластик? Вот, вставка дубового пластика. Почему? Почему здесь мягенькая, а здесь дубовая? Видите? Смотрите, оно все ходит ходором. Мне непонятно. Итак, господа, хочу напомнить, что машина это не из дешевых. Машина стоит на